Угонь, который щорічно год з Австрії Австрии привозят с места Христа Да, для того, чтобы спалить нашего мэра на костре, Азии, а, э, где э, полили э, э, в аду. Чертей на сковородку, Чертей на сковородку, да. Вот. Отвлекающие маневры, а в нужный момент, когда будут пытаться провести генплан, вот эти вот наглые морды, вон они. Оп, наглая морда. И когда генплан будет проводить, в этот момент скажут, что булочки бесплатно. И этот детский утренник в комплексе с бесплатными булочками приводит к коллапсу в помещении и так небольшому. То есть само заседание депутатов Киеврады не пускают даже прессу, только телеканал Киев. Ексклюзив. коли пишуть про дешевий хліб, це означає, що скоро капець вже. все. Скоро, що, капець. якщо вже мова йде про те, що е, головна проблема це забезпечити просто хлібом уже людей. Більш нічого не треба. А як ви казали про му... му... Мурашко і минулу владу? Я думаю, що добре, що ми при злоченні владі е, відсудили садибу Мурашко, тому що сьогодні я вже не впевнений. Що результат був би такий оптимістичний. Судячи з того, як наші суди недолюстровані себе поводять останнім часом, то просто я не знаю, що це таке. Ну, а, е, хороший анекдот, один мужик скинув про люстрацію. Один, значить, успек приходить додому і каже, е, е, Жінка, у мене непри неприємності. Вона каже, які? Мене каже, в партію не прийняли. А почему ты меня приняли в парку? Он да меня спросили, и на парку рост, был я в банде Курбаши. А он говорит, я, я сказал, что был, но они меня и не приняли. она говорит, ну дурный, нужно сказать, что не был. Ну как я мог сказать, что не был? Сам Курбаши питал. Это точно никто про не спрашивает. Меня сказали, сам Курбаши питал. Очень мило. Сочельник в Рождество. Что может быть лучше? Зоне админ ресурса бесплатная газета Нет, это депутатский бизнес пирожки Да, депутатская газета бесплатно то есть депутатский бизнес за да, куда уходят деньги от продажи пирожков я говорю а в нужный момент это будет отвлекающий манер скажет что пирожки бесплатные проведут генплант в газету заворачивают да и в газету будет Гордона. гордона это газета в которой рекламировали всех ворожек гадалок цыганок Контактер Петр клал себе на голову сфинкса, кота сфинкса. И вот этот человек, он был глава всех ворожек, пока их не запретили. Теперь он рекламирует медведева. Как вы думаете, что в этой газете такого, что ее сегодня сам, сам хозяин решил бесплатно подарить? Я, я думаю, там новый набор в какую-нибудь клинику экстрасенсов, и он четко понимает, что уже меньше люди ведутся на да, эту чушь. Так поэтому решил, может быть, кто-то из Киевсовета туда поедет. Но я думаю, что Киевсовете адекватные люди, они на это не пойдут. А давайте пошукаем. Вы не знаете, что это незаконно остановленный мат. Да. Незаконно установленный мат. Ну, случайно. Тут есть статья про Кнотатор Желтый. Сегодня Вердон вынес проект решения по Жовфню. Сви... Можете... О, дивись, ось и наши зерки. Один из руководителей акции ⁇ Влетой Желтый ⁇ среди Щелкунов, Рекламщик ранее занимался политехнологическими проектами. Вот тебя и купили. У меня на Фейсбуке написано, я даже Ой. Гордон, выявляется, не только ворожек рекламует, а еще и нормальных, порядных хлопцев. Вот они, получается. А Зориана как разоблачили. Разоблачили, да? Amnesty International, это просто жах какой-то. Но смотрите, сколько он вам выделил места на первых шпальтах. Вы сайте Канала Так, Антон Мырзин, если Запад прижмет человеков Кремля, они принесут голову Путина на подносе. Это же якась крамола пришла за Это уже от ЦРУ занесли. Да. да. Мэр Киева, мило. О, снова борьба за желтый. Кто хочет украсть старейший кинотеатр? Игорь Федоренко тоже хочет украсть? Все а хотят. Все хотят. Вор кричит, держите вора. И Маркиева, а, за кадром Видите, остаются снова... литературы. Это уже четыре шпальти, присвященные кинотеатру «Желтый». Дивимось далі. Бандуки. Зрозуміло. То есть в бульварной газете «Бульвар»? Зрозуміло. Желтый у нас, а желтая пресса здесь. Але, хлопцы, я вам могу сказать, что это однозначно успех. Четыре шпальти, шпальти в газете, да? Це потрібно ще й безкоштовно постаратися. Ну, абсолютно а. зрозуміло, що цей випуск бульвару є лобійським. І зрозуміло, хто лобіює свої інтереси. Ось вот цей лисий дядя. Да, і представляет э, двох э, вірних телохранителей. А, тут три. Вони дуже агресивні, так, да, і бросаються. Угрожали, да? Э, Угрожав Гордон тогда еще. Да? Раз. Но эти обзывались, я слышал. обзываются, они друг корпусом, друг голосом, чем попало. Не Знаешь, не как это же как бы древно. С трех, с трех буквы, да. да? Дурное дело не хитрое. Что кинотеатр же активистов что ну, Быстро, это... это вас есть а есть в электронном виде вот эти штуки, чтобы мы в статью их разместить да. у вас? Да, а -а -а. Да, да. да, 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 да. Я тоже да. желтый. Запросите, ты... мы Або как... я тебе скину. Будем... Ага. Добрый. Да -да. Мы его будем... достали.